Тишина. Эдуард Шнайдер. Мне иногда противна тишина. Ее безмолвие вынуждает думать, о, как прекрасна ты, моя мечта. Была моей, теперь моей не будешь. А иногда так хочется ее. Лишь в тишине я что-то понимаю, как будто сердцем говорит душа, и легкие так тяжело вздыхают. Мне хочется бежать от суеты, упав лицом в траву, закрыть глаза. Мне хочется, чтобы рядом была ты. Мне хочется, чтоб ты была моя.